Доброе воскресное новгородское утро, мои любимые. У нас очень сильный ветер и все тает. Капель. Ниночка уже гуляет, я уже с ней поздоровалась, с этой, которой 11 февраля исполнится 83 года. Привет, мои любимые, я пью Нескафе. И у меня здесь перышко на счастье. Вот всем вам дарю, мои любимые. Будьте все счастливы. Очень-очень-очень люблю вас. Тут люди ходят. Очень холодно. Меня, кстати, разбудили. Кто-то стучал в окно, в дверь, не знаю чего. Я потом смотрела. Вышел хозяин мой с собачкой. Наверное, приходил смотреть машину. Но он не предупредил, не позвонил, не написал. Естественно, я не открыла. Ходят люди, птички там. Я уже птичек покормила. И голубочки тут сидят. Красота! Они наелись уже, полетели туда, вон на трубу. Целые вереницы голубочков зависают надо мной. Привет, голубочки! Привет! Такое божественное утро. Давно меня никто не будил. Времени 9 утра. Он пришел, тарабанит мне в окно. С той стороны пошел. Юльке в комнату тоже стучал. В общем, я не открыла без предупреждения. Я не открываю, тем более сонная. Сонная я могу здороваться только с вами, мои любимые. Нескафе вкусный. Замерзла, надо идти домой. Слушаю песню. It's my life, my baby. Вот такое воскресное утро. Прекрасное, божественное. Очень холодно. Правда, у меня ручки замерзли. Пошла домой, чтобы не переохолаживаться. Реально все тает. Привет, голубочки. Видите, там вон все под домом мокрое. А там висят эти глыбы, сосульки прямо над входом. Хорошо, что козырек есть. Чё? Пошла я домой. Домой! Смотрите, какая хрустыля. Очень сильный ветер. Я даже без носок. Мне написала Юлька, что там Харита лает. Я пошла пить Нескафе, а она, видать, со мной хотела. Сейчас посмотрим, что там лает. Я ж закрыла. Думаю, вдруг он опять придет и будет тарабанить. Ты что лаешь? Чего лаешь? Чего лаешь, Хорита? Что ты тут? Красотка моя. Лежишь? Кормишь своих червячков? О, как они по тебе ползают. Ты не устала еще от них? Бусинка. Как же я тебя понимаю. Червячки. Червячки. Доброе утро. Бусь, доброе утро. Покушала все? Умница. Умница моя. Покушала. Лает, видите, хочет гулять. It's my life. Чё? Пошли. Пошли. Ми
Стой, я тебя застегну. Твой этот поводочек. Стой, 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 стой. Молодец, стоит. Ай, стой, подожди, ну Хора. Ждет. Смотрите. Да, я ее вчера выпустила. Наверное, часа в 3. Ну как вчера? Сегодня уже. В 3 или в 4 утра. И она моталась тут. Вообще жесть. Схватила огромную палку. И я не могла ее ни поймать, ни загнать. Ничегошеньки. А, холодно, Хорита. Холодно, пошли. И у нее какая-то новая фишка. Она лает на всех людей, особенно на мужиков и на машины. Не знаю, что это с ней. Юлька сказала, что это потому что котята. Видите, я покормила пшенкой этих птиц. Насыпала им в домик. И туда они наелись. Идем, идем, идем. Вот, она, короче, вообще абсолютно на всех лает. Кидается на машины. Такая у нее новая фигня. Я говорю, что делать? Выпустить Люлю, эту бусинку, на улицу и с котятками. Да не запутывай. Пошли. Хорита вечерние газеты. Вот. Сейчас кидается. Видите? Нельзя. Нельзя, сказала. Зараза. Не тащи. Вечерние газеты читают. Или утренние. Да, наверное, утренние. Там Ниночка идет. Стой! Опять запутала. Воскресенье. Ах. Прекрасный день. Как время летит. Вообще незаметно. Только вроде пятница была. Куда суббота делась? Не понимаю. Хорита, ты понимаешь, куда суббота делась? Я нет. Так, мне вчера прислал ВКонтакте друг фильм. Не знаю, китайский, корейский, японский. Я их не это. Короче, не разбираюсь, кто они. Они мне все на одно лицо. Вот. Очень понравился фильм. Поставлю, наверное, его на стене. Вдруг и вам кому-нибудь понравится. Какая огромная ворона полетела. Хорита, ну опять запутала. Да не тащи ты. Привела меня Хорита куда-то в какие-то дебри со своими газетами. Хора, куда ты меня ведешь? Все вот эти следы собачьи она обнюхивает. Все новости узнает. Я реально замерзла.
потому что ветер. Если бы не было ветра, то погода, по-моему, плюсовая. Потому что, как я уже сказала, все тает. Там снежинки на окнах, птички летают. Чё хорит-то? Тут вот сразу частный сектор у нас, видите? Господи. Да хорит-то, не тащи! Так вот от одного сугроба к другому начитывает. Пройдусь по Абрикосовой, сверну на Виноградную, и на тенистой улице я постою в тени. Хорита, куда ты меня в сугробы тащишь? Я без носков. Стащила меня в сугробы прям по колено. Чё за собака дурная? Жесть. Я от страха себя отучал постепенно. Я отрекся от всех мелочей бытовых. И теперь каждый вечер на эту арену вывожу дрессированных тигров своих. Ап! И тигры у ног моих сели. Ап! Пошли. Хорита, пошли, замерзла. Хватит уже. Жесть. Не может пропустить ни одного угла. А там снеговик на окне. Видите? Да пошли ж ты, Господи. Хорита, пошли. Куда ты идешь? Подскользнулась. Ты, конькобежка. Идем. Опять бью мимо, опять бью мимо, хоть цель близка. Ту-ту-ду-ту, последние силы, собрав для броска. Ту-ту-ду-ту, ликуют трибуны. Та-та-та-та-та, ну что-то там близко. Невыносимо быть в шкуре быка. Идем, солнышко, идем. Там Юля тебя ждет. Будет тебя кормить вкусненько. Наварила тебе кашки с мяском, с косточками. Хора, где палочка? Где палочка? Где ищет палочку? Смотрите. Так, подожди, сейчас будет прыгать на людей. Не может мимо мужиков пройти. Где палочка? Хора, палочка. Где палочка? Да это не палочка, это листочек. Пошли, вон Ниночка гуляет. У меня в урне что-то проверяет. Ниночка, а ну оставь мою урну. Тарина проверила. Идем. Сейчас будет на Ниночку прыгать. Ниночка. Ниночка, нельзя. Хочет поздороваться с вами. Здравствуйте. Здравствуйте. Хорита здоровается с Ниночкой. Нельзя так здороваться. Чего ж ты на нее прыгаешь?
Ну, смотрите, сколько там птиц. Сейчас отпущу хору, она их всех разгонит. Стой! Стой, говорю. Да стой! Прошу птицу. Смотрите, сколько. Хоть цель близка. Разлетелись. Разлетелись. Птички. Все, у Хариты завтрак утренний. Да, звучит завтрак утренний, потом будет дневной, потом вечерний. Приятного аппетита, Харита.